Итак, для того, чтобы сделать нам такую вот свечу, понадобится пол-литровая стеклянная баночка. Вот так вот я ее срезал заранее. Из этой части донышка от банки получится прекрасная пепельница. Также можно использовать ее. И также понадобится нам две жестяные вот такие вот баночки. Одна длиннее, другая немножко покороче. И так, чтобы она вставлялась вот так вот в банку. Вот. И сперва нам нужно будет проделать несколько отверстий в той баночке жестяной, которая покороче. Можно иголкой, гвоздем, шурупом, чем угодно. Отверстия можете делать на свое усмотрение. И после этого нам нужно будет прорезать вот так вот эту банку в нескольких местах, так чтобы она сузилась и можно было ставить банку в банку. Вот так вот в 3 местах, я думаю, хватит. Теперь на отверстие для горения ложим изнутри ватный диск. И нам нужно заполнить это все чем-то таким вот хорошо впитывающим веществом. В данном случае я использовал просто туалетную бумагу. Она будет прекрасно впитывать горючую жидкость и будет способствовать не вытеканию ее изнаружи. И теперь можно все вставлять в наш корпус. Ну вот, друзья, получился такой вот сегодня настольный биокамин. Кому понравилась эта идея, ставьте лайк. Подписываться не забывайте, потому что впереди еще много всего интересного.